Şimdi mola verelim. Сейчас давайте дадим перерыв. Ve bu molada sizi bir arkadaşla И tanıştıracağım. на этом перерыве я хочу познакомить вас с знакомой нашей. Bizim eğitimimizi veren bir Это arkadaşımız. женщина, она первый раз дает, обучила, у нее провела обучение. Bizim eğitimimizi Krasnoyarsk'ta aldı. Она обучилась в Красноярске у нас первый раз. Krasnoyarsk biliyor musunuz nerede? Знаете, да, где это Красноярск? Evet, biliyoruz. Sonra Alanya'ya geldi, eğitim aldı. Потом второй раз она пришла на обучение на Алане в Турцию. Ve bizim Rusya'da, Kazakistan'da ilk eğitimi veren insan oldu. И она первый русскоязычный преподаватель системы Рефика Коркмаза. Adı neydi, Lilia? Lilia. Lilia. Lütfen Lilia'yı çağırsana. Lilia. Lilia, come please. Здравствуйте. Hoş geldin. Welcome. Önce bir alkışlayalım onu da ondan sonra döye döye alkışlamadık. Lilia'yı alkışlayalım bir de. Lilia'yı neden alkışlıyoruz? Rusya ve Kazakistan'daki eğitim veren ilk eğitmenimiz. Первая русскоязычная преподавательница системы Рефика Коркмаза с России и из Казахстана. Второй остался дома с ребенком. Да. İkinci öğrencim evinde çocuğuyla kaldı. Ha, iki kişi eğitim verdi. Evet, iki kişi bu birincisi. Maşallah. Krasnoyarsk'ta birinci eğitimi iki ay önce aldı. Два месяца тому назад в Красноярске она обучалась. Ve yaklaşık bir ay önce de Alanya'ya geldi. İşte eğitim veren ilk eğitmenimiz oldu. Bu onun için çok önemli olabilir ama benim için daha önemli. Lütfen bir kere daha alkışlayalım. Ve aramıza hoş geldin. Добро пожаловать к нам. Благодарю. Teşekkürler. Ve ismini söylesin lütfen. Пожалуйста, как вас зовут, скажите? Меня зовут Жанна. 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 Что он говорит? Молодец. Не будете, я понимаю. Умница, молодец. Peki bugüne kadar Access, Theta, NLP, Regresyon aldınız mı? Обучались ли вы NLP, Theta Healing? Theta Healing, Access, Космоэнергетика, да. Я посвященный человек. Tamam. Молодец. Это моя ученица по всем Yani o diğer eğitimlerden de öğrencisi. Kosmoenergetika, Teleska. Peki, bravo. Hello. Hello. Ve bir de söyle, bizim eğitimi nasıl buldu? Как вам понравилось? Что вы думаете о обучении системы? Чудесное обучение. Очень интересно. Tamam. Biraz sohbet edelim sonra Oksana ile konuşsun. Peki eğitim keyifli miydi? Nasıldı? Как обучение прошло? Интересно было или? Очень интересно. Чу. Мне замечательно. Сверхчудесно. Очень много осознаний, которые мне нужно переговорить обязательно с вами. А вот ребята, вот больше у них надо спрашивать, как им было. Benim zaten mucize ötesi biliyorsunuz ve yani yeni şeyler keşfediyorum ve bununla ilgili konuşmak isterim. Asıl sormanız gereken kişi benim öğrencim. Ona sormanız gerekiyor. Nasıl buldu bu eğitimi? Biraz anlatsana lütfen eğitimimiz hakkında hislerini. Чуть-чуть рассказать, как прошло ваше обучение с ней, с Лилией. Правду говори, да? Доброе мне сообщение. Правда, конечно. Только правда, ничего кроме правды.
было очень доступным языком все изложено. Çok anlaşılır dilde anlattı. Все было логично структурировано. Ve çok logik bir şekilde iyi bir adımlarla anlatıldı. И как только мы провели, мы, кстати, для вас записали видео, как мы проводили исцеление сколиоза моему мужу. Ve, результаты сверхчудесные. Sizin için özellikle kocamın skoliozunu iyileştirmemizi çektik. Sizin için ve gerçekten çok mucize ötesi. Да, у него в двух местах было прям сильно. İki yerde çok belli, çok belirgin bir şekilde skolyoz vardı iki tarafta ve arkasında çok şeyler çizdik. Hı, düzeldi mi? İspravili. Alkış, lütfen alkış. Tata, пожалуйста, молодцы. Bravo, bravo, bravo. Лилия, низкий поклон тебе. Так рада, так такая молодец. Peki eşi yanında mıydı bu çalışma yaparken, yanında değil miydi? А когда проводили исцеление, муж был рядом? Мы же вместе обучались. Мы вместе обучаемся. Да, Карым Хоча, эй, но вы! И Европу исцеляли, там у нас запросы были, и в России были запросы, и на расстоянии 100 километров отсюда были запросы. Yani talepler vardı, iyileşme talepleri ve онлайн'da, uzaktan da, Rusya'dan da iyileştirme Видите, мы еще люди посвященные, и многие энергии нас посвящала сама Лиля. Ve biz zaten bazı konularda açık olduğumuz için ve Лилия да, бизе, что бы зашелер сойдет, а мы да, да, да. И поэтому, когда у нас проходил этот процесс исцеления, то есть мы сами по себе очень к энергиям чувствительны, мы это прямо понимаем. Мы это прямо чувствуем. İyileştirirken bile bizi de anlıyorduk, o enerjileri hissediyorduk. Да, и когда мы усиливали друг друга в троем, birbirimizi güçlendirdiğimizde, evet, gerçekten ortaya. Şahane valla, çok sevindim. Delikali yaptın. Şimdi Lilia'dan bu eğitimi almak isteyenler, Lilia numarasını söylesin, daha çok insan ulaşsın Lilia'ya. Желающие получить обучение у вас, пожалуйста, имя, фамилия, город и номер, чтобы они смогли с вами связаться. Кулебякина Лилия, город Ульяновск, но по всей России, получается, по всему миру. Телефон 8-937-034-28-88. Добро пожаловать. Ve arkadaşımız Lilia. Yelena'da eğitim verme hakkına sahip. Lütfen Lilia'da telefonunuzu verin. И если будут желающие обучиться у вас, пожалуйста, имя, фамилия, город и номер. Шумарина Елена, город Караганда. Номер +7 777 647 1377. Çok iyi. Ve очень хорошо. Ещё нету. Да, yok уже. Olsun. Пусть когда İki gün sonra bitirecek bu çalışmayı. Da, İki gün sonra. Через два дня вы уже все. İki gün sonra eğitim verme hakkını kazanacak. А потом вы получите право на обучение. Bunu belki 4 gün sonra insanlar izleyecek, sizden 4 gün sonra. А может быть друзья это через 4 дня увидят и когда они захотят обучиться у вас. Yardım isteyecekler. Да, попросят помощи у вас. Савченко Галина, город Кустанай. Прошу пожаловать. Наш дружелюбный город. Телефон +7 701 528 17 36. Bravo. Ve Dinara iki gün sonra bizim eğitimimizi verme hakkına kavuşacak. Через два дня вы получаете право на обучение, то есть обучать других. И, пожалуйста, желающих обучиться у вас, имя, фамилия, город и номер вашего телефона. Меня зовут Сарсенбаева Динара, город Нур-Султан. Мой номер 8-747-104-6577. И мы будем обучать этой системе по всему миру. Bizim organizatörümüz... Наш организатор Алтухова Оксана. Оксана Алтухова. Оксана Алтухова. Ирина Шпагина. Шпагина Зарема Özyurt. Bu üç arkadaşımıza ulaşarak eğitimlerimize kayıt yaptırabilirsiniz. Позвони вам, они могут узнать, чтобы как обучиться, взять, да, получить информацию, как попасть на обучение. Да, и наши уже интеграторы, которые есть, также они могут звонить, обучаться нам, мы будем помогать им организовывать группы для обучения. Kazanan arkadaşlar da bizi arayıp hangi günlerde ve nerede eğitim vermek istediklerini bize
Arayabilirler ve biz o konuda yardımcı olacağız. Biz de onları duyuracağız. И мы тоже поможем распространить это. В разных странах, в разных городах у нас нет границ. Farklı şehirlerde ve farklı ülkelerde bize впервые ознакомиться с обучением, вы можете также звонить, обращаться к нам. Мы организуем благодаря нашим интеграторам, может быть, Рафику, обучение именно в вашем городе. Поэтому звоните, оставляйте заявки, и мы приедем именно в ваш город. Eğitime katılmak isteyenler hangi numarayı arasınlar bizim organizasyonumuz için? Anlamadım. Biz organizasyon yapıyoruz ya. Hı-hı. Bizim eğitimlerimiz için hangi numarayı arasınlar? Какой номер тогда могут обратиться? 804 890 75 31. И те, кто еще совсем не знаком с системой, также могут звонить по этому номеру. Мы ответим на все интересующие вас вопросы. А в городе Нур-Султане 8 декабря будет проводиться свободная встреча с Рафиком Корпмазом, на которой все желающие, которые не знакомы с системой, могут ознакомиться и побывать, получить его сеанс. Возможно, исправить какую-то свою проблему. Следующее обучение будет проходить у нас в городе Алматы 11-12 декабря. Tamam mı? Bitti mi numara? Все закончили, да? Evet. Thank you. Пожалуйста. Спасибо. Sizin dünyaya bu eğitimleri her geçen gün daha fazla insana vermenizi diliyorum. Я желаю, чтобы эту систему вы смогли распространить по всему миру. Sizler de daha sonra eğitim verme hakkını kazanacaksınız. Вы попозже получите право на обучение. Siz de eğitim verme hakkını kazandığınızda insanlar sizlerin de eğitimlerine gelip katılacaklar. Если у вас будет право обучать других, то люди тоже захотят обратиться к вам. Да, еще раз огромное спасибо Лиле, и вы слышали отзыв ее ученицы, которая только что сегодня получила, одна из ее учениц, получила уже обучение. И вы видите, насколько восторженно ее ученица отзывается об этих уроках, насколько качественно и эффективно именно Лилия смогла преподавать. Поэтому очень рекомендую вас записываться именно к этому преподавателю и также к другим интеграторам, простите. Может быть, кто-то еще сомневался, что все, кто проходит обучение, получают право обучать, что так успешно получается. Мы видели восторженные отзывы ученицы. Благодарим вас за это. Очень рады вашим результатам. Добро пожаловать в Рафикистан. Рафикистан, хош гелдиниз. Рафикистан, хош гелдиниз. Ve yarın ismi neydi? Жанна. Yarın Жанна İstan'a da insanlar hoş gelecek. Скоро к вашему Жанна İstan'у тоже в ваш мир тоже придут другие люди. Ve sizler de yakın zamanda eğitim vereceksiniz. И в очень скором времени вы тоже будете обучать других. Назарларыныза рахмет. Vallahi çok aşırı derecede sevindim Rusya'da, Kazakistan'da eğitimlerimizi verdiğiniz için. Очень счастлив за то, что вот это произошло. Allah razı olsun. Молодцы, благодарим вас.